Пылесос для влажной уборки Nexme SV501. Пылесос имеет два контейнера для чистой и для грязной воды, а также съемную щетку. Один из главных фишек этого зверя – голосовой ассистент, который сделает уборку более удобной. Голосовой режим включен. Вы получаете два режима скорости и станцию с функцией самоочистки. На корпусе расположен индикатор заряда и датчик препятствия загрязнения, который загорается красным. Режим распыления воды на насадке обеспечит легкость скольжения и эффективность уборки.